Навіщо це було вам потрібно? Я вважаю, що ми повинні участвовать тоже в своей пропаганде и пропагандировать наш украинский стратегический интерес. И отстаивать интересы Украины во всех СМИ, и внутри страны, и за ее пределами. Я считаю, что позиция «мы ничего не комментируем», ту, которую нам предыдущая власть оставила, і 5 років нам об этом говорила, ми підтримуємо неправильно. Складається враження, що вас просто там завдяки там, можливо, вашому виступу просто там легалізували черговий раз ці пропагандистські меседжі. Ну, смотрите, то, що пишуть наші СМІ, вони виривають все з контексту. Во-первых, я на меседж Никонова о том, що не дай Бог там вам встретиться з російськими військами, так як потому, що він вважає, що їх там нет, а я йому сказав, що вони там є. То я ему ответил, что украинская армия уже не та, которая была в 2014 году. Не дай бог вам стрелять в нашу армию, получите адекватный ответ. И вообще с позиции силы с Украиной перестаньте говорить. Хотите компромисса мира, ведите диалог на равных и с уважением. Это был главный месседж. Я правильно розумію? Ви не вважаєте, що це була помилка? Якби вам довелося там ще раз це зробити, ви б це повторили? Чи ні? Я би сказав то же саме. Я не вважаю, що це ошибка. Це мої політичні убеждения. Я вважаю, що ми не маємо права прятати голову в пісок. Мы должны отстаивать наши позиции, и в том числе и в информационном поле. Позиции Украины и фракции, и той идеологии, с которой мы шли на выборы. Главный месседж, который я хотел донести, чтобы люди в России, люди в Европе и в Америке через СМИ видели, что в Украине есть здравомыслящие люди, которые готовы идти на компромисс, которые готовы отстаивать украинский интерес, не сдавать его, но при этом действительно через переговоры, и диалог прийти к миру. Я отстаиваю позиции Украины в рамках программы избирательной нашего президента и нашей партии. Точка. Если меня хотят наказать за это, то пусть вместе со мной наказывают нашего президента. Потому что у нас в этом смысле позиция едина здесь. Яка мається на увазі? Имеется в виду, что мы должны прийти к миру путем консенсуса, переговоров и диалога. Без війни, без жертв кровопролиття, в цьому сенсі. З Офісу Президента вам якісь меседжі поступали там? Ну, таких прямих не поступало, просто спрашивали, зачем ти це зробив. Я об'яснив свою позицію. Тобто засуджують чи ні? Ні, просто спросили, зачем, ну, хочуть зрозуміти, що... Просто цікаво. Да, просто хочуть зрозуміти, що відбувається. Якщо зараз ще раз буде пропозиція, ви будете знову включатися в російські? Ні, я сказав росіянам, що за те, що вони зробили, вирізали і все перекрутили, я більше з ними не спілкуюся. Тому що це некоректно, це неправильно, це ложь, це обман, і терпіти цього я не буду. Перший заступник голови фракції Олександр Корнієнко сказав, що ви радилися з ним, перш ніж говорити на російських телеканалах, озвучувати там свою позицію, і він вам порадив не робити цього. Корнієнко так не написал. Он сказал, что кто-то из фракции мне рекомендовал. Я разговаривал на эту тему с Евгенией Кравчук. Я у нее спросил ее мнение, лично ее. Она сказала, я бы тебе не рекомендовала. Ну, я говорю, я тебе услышал все. Но запрета фракции выступать на каких-то СМИ не было. Такого не было. Есть определенные СМИ, на которые фракция приняла решение не ходить. Це які? Это украинские СМИ. Это Ньюзван, 112-й ЗИК. Все остальные, пожалуйста. Но это решение было принято всей фракцией в связи с тем, что эти каналы ведут неправильную идеологическую там пропаганду в отношении Украины. Щодо там обмежень виступів на російських медіа, таких Ні, обмежень таких, не було? Ні, таких не було, так. Да.